Маловодье в верховьях реки Лены. Станет ли обмеление помехой на пути к доставке грузов в навигации этого года? Без визита в отделение оформить банковские услуги. Единая биометрическая система доступна в Якутске. Школьники Ленска убирают улицы и зарабатывают деньги. Группа детей очищают от мусора дворы, скверы и парки. Здравствуйте! В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Тарифы для компенсации вреда водоемам будет утверждать правительство. Законопроект обсудят перед вторым чтением на заседании Комитета Госдумы по природным ресурсам, собственности и земельным отношениям. До сих пор порядок утверждения тарифов для исчисления размера причиненного водным биоресурсам вреда не урегулирован. Чтобы устранить правовой пробел, предлагается внести изменения в федеральный закон о рыболовстве и сохранении водных биологических ресурсов. Методики исчисления размера причиненного вреда будет утверждать Минсельхоз. Также документ предполагает технические и юридические поправки, придающие положениям закона исчерпывающую правовую ясность. В первом чтении законопроект принят в апреле. В Нерюнгринском районе будет создана комиссия по контролю и снижению негативного воздействия на окружающую среду предприятия. В рамках проверок по факту загрязнения реки Алдан в районе города Томот Минэкологии провело осмотр объектов компаний «Колмар» и «Якутуголь». Отмечается, что промышленные компании Нерюнгринского района должны будут отчитываться о проведенных работах перед комиссией по контролю проводимых мероприятий по устранению нарушений законодательства и снижению негативного воздействия на окружающую среду предприятиями. В навигацию по республике планируется завести около 3 миллионов тонн грузов. Но последние годы на верховьях реки Лена наблюдается маловодье, в связи с чем это может осложнить доставку грузов. Пока ситуация в главной артерии республики остается стабильной, на сегодняшний день проводятся дноуглубительные работы. На реке Лена можно сказать, что сейчас ситуация стабильная. Уровни воды на верхней Лене хоть и невысокие, но достаточно благоприятные для судоходства. Глубины сейчас там на верхней Лене в районе 285 сантиметров. Земснаряды сейчас работают. На реке Лена работают в Киринском районе водных путей 3 многочерпаковых земснаряда. На подходном канале работает землесос. Сейчас с наступлением, уровней воды, при которых возможна работа снарядов, они дальше выйдут в работу и начнут работать по линии на арктических реках в том числе. Участие общественности в снижении экологических рисков при развитии промышленности в Якутии обсуждают на семинаре в Алдане. Подробнее о теоретических и практических аспектах семинара в сюжете Татьяны Вахниной. Экология – дело каждого. Эта мысль явилась ключевой на открывшемся в Алдане семинаре. Возможности участия общественности в снижении экологических рисков при развитии промышленности в Якутии с алданцами обсудили представители Республиканского центра экологического просвещения ЭйГЭ и специалисты Центра поддержки научных программ и грантов Северо-Восточного федерального университета. Наступили уже те времена, когда это не дело только профессионалов. И поэтому нам, общественности, необходимо действительно хорошо подготовиться для того, чтобы быть реальной силой, поддержкой государственным природоохранным органам. Экологическая экспертиза, оценка воздействия на окружающую среду, социальное партнерство в общественном экологическом контроле. На семинаре будет обсуждено множество вопросов. Основной целью представители Центра экологического просвещения ставят координацию взаимодействия природоохранных структур и общественных организаций. Учиться, как правильно поставить работу общественной организации, этому, конечно, у нас государственное образование не уделяет никакого внимания. Поэтому вот такие профессионально работающие общественные организации и могут, в принципе, обучить правильным формам, методам работы вот эти общественные организации. В числе участников семинара присутствовали все желающие. Наиболее высокую активность проявили члены некоммерческих организаций и представители сферы образования. Это педагоги района, это экологи промышленных предприятий, то есть вся общественность нашего района. Лекторы отметили, что сегодня в обществе наблюдается высокая активность в вопросах защиты окружающей среды. В учреждениях образования формируются отряды юных экологов. Множество тем, представляемых на научно-практических конференциях, касаются охраны природы.
активность большая, потому что действительно невозможно не любить нашу природу, невозможно, чтобы у никого не болело сердце, когда кто-то ее, как говорится, гадит, да. И думаю, что очень большой потенциал для того, чтобы здесь действительно развить гражданское общество. Работа семинара будет проходить в течение 2 дней. Первая часть носит теоретический характер. Второй день будет посвящен аспектам практическим, касающимся отборов проб воды, земли и воздуха. Это не так сложно мониторить тоже качество воды в наших реках и так далее, да? В заключение семинара лекторы обсудят с членами некоммерческих организаций написание грантов экологической направленности. Сегодня проектов, реализуемых НКО в сфере защиты окружающей среды, недостаточно. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Ленские столбы и Тукуланы вошли в топ-рейтинга по версии сайта Aviasales как обязательное место для посещения туристов. Это вариант для продвинутых путешественников, написано на сайте. Помимо Якутии в рейтинге Камчатка, Байкал, Дербент, Владикавказ, Нижний Новгород и Волгоград. Понятное дело, что есть вечная классика Питер, Казань, Сочи, но наша страна большая, отмечено на сайте Aviasales. Цифровую идентификацию единой биометрической системы продемонстрировали в отделении Национального банка республики. Онлайн-презентацию транслировали из Владивостока. Речь идет о национальной платформе, позволяющей проводить удаленную идентификацию клиента с использованием изображения лица и записи голоса. Теперь граждане могут стать клиентами банка без визита в него лично и дистанционно оформить банковские услуги. Жители Дальнего Востока могут сделать биометрические данные в 200 отделениях 33 банков. По Якутии данные граждан для первичной идентификации собирают в 40 точках. В настоящее время Банк России уделяет большое внимание вопросам финансовой доступности в нашей стране. Соответственно, был создан механизм удаленной идентификации клиентов банков. Это часть программы цифровой экономики. Программа была принята правительством Российской Федерации в 2017 году. Система удаленной идентификации направлена на удобство граждан, прежде всего с ограниченными возможностями, граждан пожилого и маломобильного населения. Право на льготную пенсию добились спасатели Якутии через Конституционный суд. Отныне они будут выходить на заслуженный отдых в 40 лет, как и работники МЧС. Следует отметить, что согласно федеральному закону в сфере пенсионного обеспечения спасателям субъектов России, в том числе и спасателям службы спасения Якутии, льготная пенсия не предусмотрена. Она предоставляется только спасателям МЧС. Между тем, федеральный закон не обязывает, но дает право органам государственной власти субъектов самим определять спасателям льготное пенсионное обеспечение. Власти Якутии этим правом не пользовались 9 лет с момента основания службы спасения республики. Органы государственной власти республики, как указал Конституционный суд, должны принять, осуществить все находящиеся в их распоряжении, согласно их компетенции, организационно-правовые меры по установлению нормативно-правового механизма, регулирующего реализацию права спасателей республики на льготное пенсионное обеспечение. Школьники Ленска убирают улицы и зарабатывают деньги. Группа детей очищают от мусора дворы, скверы, парки и другие объекты муниципалитета. Ребята с целлофановыми мешками и метлами в жилетах с логотипом акции «Чистый город» ежедневно выходят на заданную территорию. Работают школьники в среднем 2 часа. Дневной заработок участников акции составляет 200 рублей. Мероприятие проводится 2-й год и, как правило, длится до середины июля. Мы убрали уже Первомайскую 10, спортивную площадку, Дзержинского, Первомайская, вот на перекрестке спортивная площадка возле Солнышка. Убрали Пролетарскую от Драгоценностей и прям до конца улицы. И вот сейчас взяли дворы. Ну, планируем еще выйти на Алроса, убрать там бульвары. Мы по мере поступления, то есть мы работаем, сотрудничаем с администрацией города, то есть нам говорят, где такие более загрязненные места, и мы выдвигаемся с ребятами туда.
Ну а воспитанники детского подросткового центра Якутска в следующем месяце выйдут в округа столицы с игровыми программами. Образовательный проект «Двор моего детства» ежегодно дает право школьникам проявить себя в качестве вожатого на детских площадках. В этом году по программе обучаются 35 детей, в рамках которого педагоги обучают детей навыкам игрового мастерства, владению музыкальными инструментами и организации детского досуга. Завтра будущие дворовые вожатые выйдут на свою первую практику. В июле их ожидают в округах столицы, где они будут работать с детьми на детских площадках. Сейчас у нас длится курс 21 день. Это летняя программа, укороченный, ускоренный вариант. А также у нас есть программа, которая идет в течение года, обучается параллельно школе, то есть после занятий как дополнительное образование. Завтра у нас будет первый опыт. Мы идем в школу номер 26. У нас будет организация веселых стартов, спортивных соревнований для детей, отдыхающих в школе номер 26 в лагере. Ну и в итоге мы выводим детей, когда уже программа не проходит полностью, мы выходим на дворовые площадки, проводим игровые программы для неорганизованных детей в летний период. Первая тренировка воспитанников новой школы по футболу «Спартак Юниор» прошла на стадионе «Юность» в Якутске. Мастер-класс для ребят провел шестикратный чемпион России, бывший нападающий футбольного клуба «Спартак» Валерий Кечинов. «Спартак Юниор» будет готовить кадры для Академии умного футбола, которую открыл Валерий Кечинов. А в будущем самые талантливые ребята смогут попасть в клуб «Спартак» и играть там на профессиональной основе. Летом тренировки будут проходить 4 раза в неделю на стадионе «Юность», зимой в крытом манеже. Обучаться футболу смогут дети от 6 до 14 лет. Школа «Спартака», методика «Спартака». И у нас тренировки разрабатываются тренерами академии. Главная цель – подготовить футболистов, личности, и чтобы ребята могли потом в дальнейшем конкурентно показывать свои способности уже на полях академии, и потом в дальнейшем кто-то из наших ребят может быть зачислен в ученики Академии Московского «Спартака». Оставайтесь с нами и будьте в курсе главных событий.